Вот именно таким должен быть густым, насыщенным, настоящий грузинский суп харчо. Привет, друзья! По вашим просьбам сегодня готовим грузинский суп харчо на говядине. Нам понадобится грудинка. В идеале, конечно, взять ребра говяжьи, но что в хозяйстве есть. Нарезаем наше мясо на крупные кусочки, так как мы будем предварительно обжаривать, для того, чтобы наш бульон был более насыщенным и ароматным. Обжариваем нашу говядину с обеих сторон на сливочно-растительном масле. Растапливаем грамм 50-40. Сковорода разогрелась. Выкладываем наше мясо и обжариваем на высокой температуре. Переворачиваем на обратную сторону. Мясо нам не нужно доводить до готовности. Его главное прижарить. Наше мясо обжаривалось. Выкладываю на дно в кастрюльку. Кастрюльку берите смело на литра 4-5, потому что такая вкуснятина у вас очень быстро скушается дома. Приступаем к приготовлению бульона. Надрежьте лучок, положите, морковочку и залейте все водой. Готовим на маленьком огне приблизительно часа полтора. Не забывайте снимать пенку. Пока готовится бульон, сделаем зажарку. Нарежем одну луковицу. Далее нам понадобится 2 томата. Сделаем на них надрезики. Нам нужно будет снять шкурку. Перекладываем в мисочку и заливаем кипятком буквально на минутку. Эту воду сливаем быстренько и добавляем сразу холодную. Вот все. И быстро шкурка отходит. Томаты нарезали на кусочки и перебиваем в блендере. В идеале, конечно, чтобы были томаты в собственном соку, но это тоже очень круто подойдет. Посмотрите, какой уже у нас бульончик наваристый. Добавим сюда немножко перца горошка черного, соли, лавровый листик. Закрываем и приступим к зажарке. Добавляем сюда лучок и обжариваем. Здесь не нужно его делать карамельным,
Нам главное его довести до такой прозрачной консистенции. Добавляем томатную пасту. Лук наш притомился. Вымешиваем и тоже прижариваем его. Прижарили здесь все хорошечно. Вливаем наши перебитые томаты. Перемешиваем. Добавляем хмели сунели. Паприку. Соль. Перемешиваем. Немножко уменьшу огонь. Все это потушим. Для остринки можно сюда добавить аджику. Но я добавлю перец чили. Перемешиваем все. А из нашего бульона добавим жидкости. Два половничка будет достаточно. Постоянно пробуйте и доводите до того вкуса, который вам понравится. Я добавлю еще немножко сахара. Бульон наш приготовился. Убираем отсюда вареный лучок. Он уже отдал все самое вкусное. Также морковь. И достаем мясо. Его необходимо порезать на порционные кусочки. Нарезаем наше мясо, чтобы удобно было кушать на небольшие кусочки. А теперь нарезанное мясо возвращаем в наш бульон. Мясо возвращается. Если вам кажется, что мало бульона, на самом деле нет. Сейчас увидите. Мы добавляем сюда нашу зажарку. Уже насколько больше стало, а еще потом будет рис. Сейчас перемешиваем, пускай покипит у нас минут 10-15, чтобы мясо пропиталось всеми специями. И теперь нам понадобится много зеленухи. Нарезаем все, что есть. У меня это укроп, петрушка, немного кинзы и зеленый лучок. Нарубили. Если вам какая-то зелень не нравится, вы можете ее убрать просто из рецепта. И обязательно нам нужно много чеснока. У меня молодой, хрустящий, поэтому я взяла целую головку.
Вы смотрите также по себе, сколько вам необходимо. Можно нарезать маленькими кусочками, можно так же, как и я, подавить на чеснокодавку. Молодой, хрустящий, ароматный. Наш бульон приготовился. Добавляем сюда чесночок, много зелени. Немножко оставим для подачи. И обязательно добавляем грецкие орехи. Предварительно либо обжаренные, либо подсушенные в духовке. Перемешиваем. Сразу после зелени не забываем 100 грамм сыпать риса. Это из расчета на 3 литра воды. Все у нас здесь почти приготовилось. Рис доготовился практически. И теперь самый главный ингредиент — это соус тхимали. Его добавляем по чуть-чуть. Размешиваем. И пробуем. Добавляем еще немножечко. Тхимали кислый, поэтому смотрите сами, как вам больше нравится. Я сейчас попробую. Вот мне бы хотелось бы еще кислинки, поэтому я еще добавлю ложку. О, вот сейчас класс, супер. Все, закрываю, пускай все это у меня постоит, напитается, и будем кушать. Посыпаем зеленью свежей. Приятного аппетита. Пускай в маленькую Грузию, но все-таки мы сегодня окунулись. Вот именно таким должен быть густым, насыщенным, настоящий грузинский суп харчо. Это очень вкусно.